Сантехники в своей работе часто сталкиваются с разными ситуациями. То у домочадцев проблемы со стояком, то протечка в подвале, а порой просто нужна профилактическая прочистка труб. Как сантехник я всегда имею при себе немного смазки. Небольшой тюбик легко положить в карман или повесить на связку ключей. Смазка продлевает срок службы резиновых изделий. Ничего не закусывает и не заворачивает. Труба легко входит и выходит. Столько раз, сколько необходимо. Не токсично, не раздражает кожу. После того, как завершите работу, излишки легко убрать салфеткой. Смазка облегчает жизнь рядового сантехника. Да, Ирина? Опять потекли? Скоро буду.